ГП-25 «Костер» — это подствольный гранатомет, разработанный в СССР в 1960-х годах. Он предназначен для установки на винтовки АК и АКМ серии. Гранатомет стреляет гранатами калибра 40 мм. Он может использовать различные виды гранат, включая осколочные, осветительные, кумулятивные и дымовые. Дальность прямого выстрела до 200 метров, при навесной стрельбе до 400 метров. Перезарядка производится путем установки новой гранаты внутрь гранатомета после выстрела. Имеет в своем арсенале интересные снаряды типа ВОК-25, подкидыш, при попадании в преграду выстрел подскакивает и взрывается в воздухе на высоте около 1,5 метров, позволяет эффективнее поражать лежащего и находящегося в траншее или окопе противника. ВКУ-25 позволяет поражать до 200 мм гомогенной защиты или 400 мм бетона. «Костер» обеспечивал стрелковую группу дополнительным оружием для поражения целей и подавления противника на средних дистанциях и в зоне ограниченной видимости.